Друзья, значит, работа закончена. Краткий обзор сделанной работы. Надеюсь, всем понравится, потому что вышло действительно неплохо. К совершенству всегда нужно стремиться, но в декоративке есть такое правило «лучший враг хорошему». И оно очень актуально. Были места, где я просто перестарался. Их видно только для мастеров. Люди обычно этого не видят, не мастера. Но просто хочется дать такой маленький советик, что если вы видите, что уже красиво, вас это устраивает, но вам хочется какого-то прямо совершенства добиться, лучше остановитесь. Декоративка этого не любит. Просто исправить это все потом будет намного сложнее. Поэтому довольствуйтесь той красотой, которая уже создана, и поверьте, это будет прекрасно. Значит, сейчас краткий обзор этой работы. Напомню, что здесь я работал фирмой линейка Капорола Альпина. Стены были в велюрсе. Сейчас я уже просто вам полностью напоминаю по материалах, которые здесь были использованы. И на стенке, видите, вот этот мрамор мы сымитировали. Это тоже импрессион эффект, скрытый мармур эффектом. Это такая структурная краска, покрытая обычной венецианкой альпиновской. Но почему такой цвет? Потому что плитка будет большая. Там будут вкрапления мрамора многоцветия. Там и ирис, и карамель, и капучинка, и графитик, и серое что-то такое будет, какие-то вкрапления. То есть такая многожилочка. И это цвет, он не основной на плитке, но он такой акцентный. И заказчик захотел именно его выделить. Мы такой цвет поэтому и придумали. То есть здесь техника классическая гротто, высыпанный камень. Но наглянцовка, венецианка здесь нанесена по максимуму. То есть вы видите, здесь полная Венеция, полный глянец по верхушкам, без воска. Не знаю, воск я побоялся наносить, потому что не знаю, как он себя поведет в зоне повышенной температуры. Может быть, здесь будет и не сильно горячо, но я не знаю. Поэтому я не рискнул, и заказчик и не ставил такой задачи особо. Поэтому все в натуральном виде. Приятного просмотра. Распределили материал, заторцевали, подправили, уплотнили. И, как обычно, последняя стадия уплотнения, это уже с подлинцовочкой легенькой. Сейчас мы доуплотняем, оставляем его на высыхание, возможно, где-то подшкурим, как обычно, подправим, и нанесем венецианку. Это следующий этап будет дальше.